Если у вас есть парик, но у вас есть дырки тут, можно его починить, не выбрасывать. Легко и просто. Где взять волосы, можно отрезать или с другого парика похожие волосы, или же купить волосы, или же распороть старый парик. Так вот, тут у меня есть парик. Если я поставлю волос светлый, то он будет выглядеть, как будто бы я сделала перышки.